Всем привет! Видеоролик о препарате Линкаслор мятной постилки. Страна-производителя Пакистан. Производитель Herbion Pakistan Private Limited. Форма выпуска постилки мятные, 16 штук в упаковке. Состав. В одном постилке Линкаслор содержится активные компоненты. Адатода сосудистые листьев экстракт сухой, адхатода васика нис. 30 мг. Солодки голой корней экстракт сухой, гликерхиза глабраэл. 7 мг. Перца длинного плодов и корней экстракт сухой, Piper longvmel. 6 мг. Фиалки душистой цветков экстракт сухой, Viola odorata L. 2 мг. Исопа лекарственного листьев экстракт сухой, Хисопас officinalis L. 3 мг. Альпиния галанга корневищ экстракт сухой, Alpinia galanga L. 3 мг. Фармакодинамика. Комбинированный препарат растительного происхождения. Входящие в его состав компоненты оказывают противовоспалительное, отхаркивающее и муколитическое действие. Показания. Симптоматическая терапия заболеваний дыхательных путей, сопровождающихся кашлем с трудноотделяемой мокротой. Противопоказания. Повышенная индивидуальная чувствительность к компонентам препарата, возраст до 18 лет, беременность и период грудного вскармливания. Дефицит сахаразы, изомальтазы, непереносимость фруктозы, глюкоза, галактозная малеабсорбция. Передозировка. До настоящего времени случаев передозировки описано не было. Побочные действия. Возможны аллергические реакции. Способы применения. Взрослым следует медленно рассасывать в полости рта по одному постилке каждые 2-3 часа. Максимальная суточная доза – 8 постилок. Средний курс лечения – 3-7 дней. Препарат отпускается без рецепта. Цена от 130 рублей и выше. Всем спасибо за просмотр.